Это я вам сейчас перечисляю вещи, которые есть вообще детям нельзя. Запрещено, мы бы так сказали. Очень дети любят мармеладки, не просто мармеладки, а жевательные и с очень мелким составом, яркие и красочные. Это самые такие, знаете, очень вкусные, но если вы думаете, что там содержится пектин и просто сахар, то вы глубоко ошибаетесь. Просто прочитайте состав. Вы будете просто в ужасе. Это однозначно красители. Они яркие, они красивые. Что такое синтетические красители? Синтетические красители – это те вещества, которые убивают мембраны всех клеток. Поэтому, когда ребенок ест такие продукты, полетит, все мало не покажется. А такие мармеладки дети очень любят. Батончики, да, там тоже содержится... Ты хотел что-то добавить? Нет. Там тоже содержатся и трансжиры, и подсластители, и загустители. Там только трансжиры. Поверьте мне, во всех батончиках это маргарин чистой воды. Это вам не шоколад. Это не полезное какао-масло. Да сейчас и нормального шоколада-то практически нет, потому что тот шоколад, который будет в подарках у ваших детей, чаще всего бывает молочный. А это вообще не шоколад. Ох, как дети любят глазированные конфетки. Они бывают такие яркие, красные, желтые, зеленые, салатовые, фиолетовые. Они могут быть внутри шоколадом, а могут быть и с орешками. Но сама эта глазурь содержит в себе сахар, это в лучшем случае. И, конечно, все химические вещества, которые... кто пек когда-нибудь кулич? Вы делаете дома глазурь обычную, она же трескается. Посмотрите на конфеты, она не трескается, она блестит, она яркая, она сочная, красивая. И даже в руках она течет, не течет, потому что она так сделана специально, специальным покрытием. А детки грызут, как вкусно, как сладко. Кушай, кушай, мой хороший. Поправляйся, будь здоров. Поправляйся, будь здоров. Все продукты, которые содержат особенно химические, синтетические красители, усилители вкуса, ароматизаторы, загустители, консерванты. По сроку годности можно определить, сколько там консервантов. Это все химия, это все потом вывести из организма непросто и нелегко. Благо, если дома один подарок, еще раз повторяю, наши дети сейчас избалованы, дарят много подарков, и все дети их едят, потом страдают. И часто люди, кстати, даже не обращают внимания, почему кашляет ребенок. Кашляет он ночью и кашляет, Мы уже и это отхаркивающе попили, и то врач прописал, и третий, а он все кашляет и кашляет. А кашель-то такой лающий и лающий. Чисто аллергический кашель. И если им не заняться, то это может перейти в бронхиальную астму, потому что это аллергическая реакция. Аллергены, как люди любят говорить, токсины, я говорю, это токсины, которые запущены в организм. Я не побоюсь этого слова, потому что мы работаем с продуктами, мы работаем с оздоровлением. Мы знаем, что нужно клеткам, и тем более клеткам детей, наших детей. Теперь, смотрите, что можно и нужно... Я бы еще добавил. Этими всеми ешками вы очень сильно снижаете иммунитет. А почему? А потому что вы очень сильно обостряете борьбу в кишечнике вашего ребенка, и возникает очень стойкий дисбактериоз. Дисбактериоз, когда развивается большое количество грибковой флоры, когда развивается очень много патогенной флоры, это то, что в принципе начинает вот так развиваться и естественным образом давать интоксикацию. И вот как раз от этих токсинов ребенок начинает страдать. Это мало того, что усталость, это мало того, что он ничего не хочет, он не хочет даже есть, он не хочет двигаться, он только сидит с гаджетом и все. Но это еще и проявляется
явление действительно аллергической природы. Это и высыпание, и потрескивание, это и нос, это и конъюнктивиты. Вы думаете, это инфекционное? Нет. Чаще всего это аллергическое. Да, инфекция добавится, потому что, конечно, как не добавится на ослабленный иммунитет? Иммунитет же сел, потому что в буквальном смысле вы отравили ребенка абсолютно ненужными веществами. Теперь даем конкретные рекомендации. Рекомендации, которые работают. Если вы их послушаете, вы их сделаете, то вы точно обеспечены на то, что новогодние праздники пройдут хорошо, и ребенок ваш будет чувствовать. Отнеситесь серьезно к этим словам, потому что здоровье ваших детей только в ваших руках. Умейте объяснить детям, почему это можно, а почему нельзя. Дети, они не понимают, им что дают, то они едят. Ну что, поехали.